пройти. Папа! Пап! Твой сын проснулся. До восхода солнца это твой сын. Пап! Вставай, пап! Папа! Ты же обещал! Ладно, ладно, иду, иду. Ура! Смотри, Симба, все, на что падает свет, это наши владения. Ух ты! Время всякого короля движется от рассвета к закату. Придет срок, Симба, и для меня солнце закатится. Но взойдет для тебя, нового короля. И все это будет моим? Все, все. Все, на что падает свет. А как же то место, где тени? Оно за пределами наших владений. Ты не должен ходить туда. Разве король не делает все, что хочет? О, быть королем – нечто большее, чем делать, что хочешь. Нечто большее? Симба. Все, что ты видишь, связано воедино и пребывает в равновесии. Как король, ты должен поддерживать это равновесие и относиться с уважением ко всему живому, от крохотных муравьев до быстрых антилоп. Ну разве мы не едим антилоп? Едим, Симба, сейчас я объясню. Мы умираем, и из нашего тела растет трава. А антилопы едят траву. Так что все мы связаны в этом вечном круге жизни. Доброе утро, сир! Доброе утро, Зазу! Я прибыл к вам с утренним докладом. Ну давай. Так. Говорят, пятнистые леопарды чересчур сильно себя запятнали. Неужели? Бабуины все время обезьяничают. Что ты жирафы, делаешь? Жирафы, как обычно, взирают на всех свысока. А такую? Медведи оказывают... Давай профессионал тебя научит. А слоны прислоняются к чему попало. Зазу, можешь отвернуться? Да, сир. Косули... Ну-ка, прижмись к земле. ...носятся, хоть косой их коси. Прижаться. Сейчас. Что такое? Готовим атаку. О, прекрасно. Атака. Атака. Ох, нет, сир. Вы верно... Шутите? Это так унизительно. Ни звука, сынок, затаись. Что вы ему сказали, Муфаса? Муфаса? Симба? Очень хорошо. Зазу? Да. Сэр, донесение из подполья. Так, а теперь... Сир! Гиены! На землях Прайда! Зазу, Симбу домой. Ну, папа, можно с тобой? Нет, сынок. Меня никуда не пускают. О, юный господин, однажды вы станете королем? Вот тогда и гоняйте этих слюнявых, шелудивых браконьеров хоть от зари до зари.